привлечь ваше внимание к тем музыкантам, к тем коллективам, которые нам кажется, что достойны, что они делают что-то интересное. И это вот один из таких способов, как мы можем это сделать, потому что призы, которые наши партнеры предоставляют для конкурса, это все здорово, но для любого творческого человека самый, самый главный приз – это ваше внимание. Поэтому so самое главное, что мы пытаемся сделать для коллективов, которые принимают участие в конкурсе, в фестивале, это расширить им немножко горизонт, чтобы вы про них узнали, а самое главное, рассказали друзьям. Uh, скажи, скажите честно, вот из всех сегодняшних участников uh, uh, есть ли у каждого из вас хотя бы один коллектив, который ну right. вот прям по-настоящему запал в душу? Mm. Ну, Но... мы, мы сейчас не, не не называть, просто, просто да или нет? <acting> Вот, вот, вот ради этого все задумывалось, чтобы, чтобы э, эти коллективы, эти группы замечательные исполнители нашли э, для себя какого то нового слушателя. Если еще раз прошу, если если появилась какая-то группа, какая-то музыка, которая вам помогает жить, расскажите о ней друзьям, чтобы они рассказали друзьям, чтобы те рассказали еще своим друзьям, чтобы вот то, что вы считаете хорошим, настоящим, чтобы это как-то распространялось, чтобы ребята смогли э, сделать то, что мы пытались для них сделать, выйти на новый уровень и радовать всех своим творчеством. Просто не ленитесь и делитесь хорошим музыкой. Пещер воды, кислоты снегов и дождей, Мы не сможем быть добрее, чем есть мы не сможем.